Наверняка все помнят мультик Том и Джерри. Брелочки приехали. Будут они у нас, друзья, по 7 рублей. В пушечном качестве. Топчики. Ваш любимый покемончик. Все для ваших детей. Switch тоже есть, поэтому добро пожаловать на Волгоградскую. Мы вам приклеим стеклышко за 5 рублей и станете владельцем вот такого классного брелочка. Поэтому добро пожаловать. Всех ждем, всех приглашаем. Ремонт телефонов и аксессуары, защитные стекла по 5 рублей.